Голосовал не на Он уже ниже написал, что это дебильный закон, его вот, дебилы, популисты, крылья. Уважаемый наш я с ним написал, я в новостях написал. У меня здесь я не могу, я вам скину. Це зараз осінні вибори, і вони зараз бігають один в Ну дайте мені мікрофон, будь ласка. Я можу, вам треба людину, брати підтримки. Дуже не може бути. Футболку нап'яти, це ж приклонку, питайте буде. От тут стояв перед нами я за вас Я только вас буду поддерживать. Уже месяц закон. Вы получаете что Так, и с Желающих проголосовать, значит, появится на право. Отправлять Я просто не знаю механических они У вас есть консультанты, мы уже Тогда нормально, тогда напишите на имя президента, не на мое, я не президент. Не подставляйте меня, это На имя президента, что просим подписать закон, и на изъятие из него провокационной седьмой статьи. А, Это нормальный механизм. Это то, что сегодня реально можно сделать. Иначе, а принесло, даже если не пройдет постановление Денисенко он будет тянуть свет, он будет говорить о том, что не было поставлено на повтор. Зачем это делать, если все упирается в седьмую статью? Там реальный, у других прикол нет. Там речь идет о средневзвешенной ставке. Средневзвешенная ставка компенсирует это, все то, что э, там поделаешься, есть. Сейчас ку... уже вместо началась старта. перерва. Заставим плакатики. Заложим и отходим тень. Бережем своих записки. Бережем фарбу на волосы. Бережем. Зараз можна відпочити вже. У нас пауза до пів четвертиї, пів четвертої ми продовжимо. Спадаємо кінючок. До пів четвертий. Пів четвертий ми зараз знову збираємося. І пів четвертої будемо починати.